Сплю я сегодня ночью, сплю. Вдруг ночью такой скрип. Нет, это еще не тот скрип, который сейчас скрипит. В общем, представляете? Сплю я себе, сплю. И такой скрип. Эта кошка прыгает на это кресло. Оно начинает скрипеть. И скрип ночью в 2 часа ночи. Представляете? Пришлось выгнать, чтобы спать спокойно. И закрыть дверь. А она приходит себе, ложится, раскачивает эту качалку, кресло-качалку, и спит. Вот такая вот у нас кошка. Лия. Да, Лия. Лия, про тебя говорят. Лия, про тебя говорят. Слышишь? Ночью не приходи больше так и не прыгай на кресло. Поняла? Лия. И ушами шевелит. Слышу, да ушами шевелю. Вот такая у нас красавица кошка.